Мы очень часто слушали выступления Юлии Владимировны и ее, скажем так, соратников, где утверждалось, что Юлия Владимировна никогда не имела, не имеет каких-то счетов за рубежом. Тем более, что никто никогда не находил ни одной копейки на этих счетах и так далее. К сожалению, это не соответствует действительности. Еще в конце 90-х годов, проводя расследование, мы обнаружили на Кипре счет кипской офшорной компании Somali Enterprises Limited собственниками и распорядителями банковских счетов, которые являлись Юлия Владимировна Тимошенко, ее муж Александр, сейчас, как вы знаете, находящийся в Чехии, значит, и Александр Гравец, это их партнер, также из Днепропетровска. Через этот счет только за два года прошло более 350 миллионов долларов, которые имеют происхождение из Украины. Значит, естественно, что получив этот счет, мы проверили, как поступление на этот счет, откуда приходят деньги, так и куда деньги уходят дальше по воле распорядителей этого счета. Я их назвал, кто эти распорядители. Значит, таким образом мы обнаружили, что Примерно около 80, 86 миллионов долларов, чуть больше, с этого счета перекочевали на личные, в том числе тайные закодированные счета Павла Ивановича Лазаренко, находящиеся в швейцарских банках. Деньги эти перечислялись не напрямую, а через посредническое звено, через ряд несколько шорных компаний, которые принадлежали и распорядителям счетов, которых являлся некий Петр Николаевич Кириченко. Это официальный советник сначала первого вице-премьера Украины Лазаренко, затем советник премьер-министра Украины Лазаренко. Значит, в части вот этих денег, которые я назвал, поступивший из Сомали, Кириченко дал в Соединенных Штатах на допросе украинскими и американскими прокурорами показания, что это деньги Тимошенко, что они перечислялись для Лазаренко, каких-то там, скажем, коммерческих операций, которые могли бы быть основанием для расчетов в виде трансферов в этой сумме, между его шорными компаниями, между Сомали не было. На счетах Лазаренко, которые мы выявили, на счетах Кириченко и Лазаренко, будем говорить так, их, если говорить о Лазаренко, нами было обнаружено в итоге, к концу расследований, более 20 счетов, которые являются либо личными счетами Лазаренко, либо же счетами членов его семьи, жены, детей, значит, либо же контролируемыми им счетами, оформленными на подставных лиц или подчиненных лиц, прошло около полумиллиарда долларов. Это за небольшой период времени, примерно 1995-98 годы. Значит, со швейцарского счетов, когда нами были проведены активные следственные действия, Павел Иванович снял эти деньги и перечислил их дальше, в другие офшорные зоны. В частности, на Антигуа, где нам удалось догнать эти деньги, арестовать их около 90 миллионов долларов. Значит, на остров Гернси, где нам также удалось найти эти деньги, арестовать около 120 миллионов долларов. В банке Лихтенштейна несколько десятка миллионов долларов. Около 30 миллионов в, в одном из литовских банков, и так далее. Ну, все эти пути движения этих денег, перепетии, связанные с ними, э, находятся в этой книге. Так что заявления, в том числе официальные, что никогда Юлия Владимировна не имела никаких счетов, они провергаются документами. Они также здесь приведены в этой книге. Документы на открытие счета Summer Enterprises Limited в Кипском банке различными другими банковскими документами, показания банковских служащих на Кипре и так далее. И в том числе ее соратниками, тем же Гравцом, который дал признательные показания следствию по поводу открытия этих счетов и использования показаний Кириченко и ряда других лиц.